Вот сегодня на моем канале, меня зовут Кайрат. Хотел показать вам шипорезный фрезерный станок. Он изготовлен для изготовления шипов на столы, стулья, то есть без разницы. Также им можно прогонять такие изделия, как столбы или капеллы, то есть по плоскости на линейке. Почему я не сделал раздвижных, как на обычных фрезерах? Просто потому, что здесь будет у меня по центру вот где чёрчика. Будет у меня вставляться, просверлее сначала, потом будет вставляться спиральный фреза для изготовления шипа. Допустим, если прогонять капеллы и столбы, будет другая линейка, она основная будет. Потом покажу со временем. Почему здесь не раздвижная? Просто потому, что пыль не залетала сюда. Здесь будет отдельно у меня кожух для пылеотвода. В связи с этим я и не делал. Итак, вот это основание, то есть основание это короб, внутри у меня фрезер. Сейчас покажем. Вот это каретка. Итак, она у нас на колесиках таких вот в разные стороны можно вращать, то есть без разницы. Здесь у меня зажим крестообразного зажима. Сейчас покажу. Смотрите, крестообразный зажим. Отжал. Здесь у меня подъемный механизм, тоже сам изготовил. Сейчас покажу, как он поднимается. Вот смотрите. Он поднимается, стол, каретка. Вот видите, да? Теперь мы поджимаем вот эту ручку. Зажимная ручка есть. Вот, зажали. И здесь тоже можно быть, я специально для страховки сделал. И вот так, пока не знаю, куда будет линейка стоять, возможно, сюда, по центру. Почему? Чтобы при изготовлении шива шпаклевки сюда не летели. Почему? Потому что у меня каретка такая с выкатом, чтобы сюда не залетали опилки. Скорее всего, она у меня здесь будет стоять, чтобы я раз прогнал и все назад. А так почти до конца идет. Если у меня ДВП и фанера, чтобы она не упала в конце. А так без люфтов. Это пока не крепил, просто она у меня лежит. Смотрите, теперь вот этот верхний. Если у меня фрезер смоленский, 200 Вт, ну китайский, если честно, бесфонтовый фрезер. Почему не сделал отверстие, то есть несъемная линейка, просто потому что, видите, здесь от щели отверстие, чтобы опилка сюда не летела, поэтому вот здесь она закреплена на линейку, и вот ее база. Те же регулировки, что на обычных фрезерах, так что здесь ничего такого нового нету. Вот здесь отверстие под вилку. В общем, такая вот канитель. Вот, в общем, ничего сложного в этом нету. Изготовил около 2 недель. Пока только еще не испытывал. Скоро больше буду испытывать. В общем, видите, как она работает. Спасибо большое за просмотр.